Добрый вечер, дорогие друзья! Рада вас всех приветствовать. Меня зовут Татьяна, и вы на моем канале, который называется «Вязание и не только». И перед вами мой замечательный проект, мой мужской свитер, который я назвала «Суровая нежность». И я хочу вам рассказать и поделиться своим подходом к этому вязанию, к этому изделию и вообще, как я подхожу к этому ко всему, и показать свои продвижения. Вот вы видите, я уже довольно солидно продвинулась со вчерашнего дня. Вот, и сейчас вы все увидите, и я постараюсь вам рассказать, как да что. Ну что ж, поехали, может, кому-то это будет интересно. И, друзья, пожалуйста, не забывайте ставить пальчики вверх. Это помогает продвижению моего контента. Ну, а также вам хорошо, а блогеру приятно, друзья мои. Добрый вечер. Здравствуйте, дорогие мои друзья. Здравствуйте, девочки. Я очень хорошо сегодня, плодотворно провела день. И уже вечер у меня. 8 час вечера, и я продолжаю работать, и поработаю, наверное, еще где-то порядка 2 часов, наверное, часов до 10 поработаю. Буду продвигать свой мужской свитер, который я ввела новый проект. И если так дело пойдет, возможно, я его успею закончить к Новому году, не знаю, загадывать не буду, но очень бы хотелось. Что получается, мне очень нравится. Здесь у меня стоит кофе, друзья мои. Решила немножко отдохнуть. Здесь у меня цветочки. Была сегодня на почте. Отправляла посылочку с выигрышем. Вот. И очень довольна. Еще не прибрала. Приберу. Вот здесь положила на видное место, чтобы все время это было передо мной, чтобы я не забыла это, девочки, убрать. Так, что же мне вам рассказать такого интересного? Давайте-ка я вам расскажу вот что, друзья мои. Ну, во-первых, я хочу вам рассказать, что данная работа, над которой я сейчас работаю, данный вот проект этого свитера мужского приносит мне колоссальное, безумное удовольствие. Ну, во-первых, я плечевые давненько не вязала, и вот я возобновила свое вязание. Расчет у меня получился, как я уже теперь понимаю, достаточно точным. Вот, чему я тоже очень рада. Ну, как я делала расчеты, возможно, может быть, я расскажу когда-нибудь попозже, но пока я об этом говорить сегодня не хочу. Хочу вам рассказать лишь о том, что когда я начала этот проект, я переживала, правильно ли я рассчитала или нет, но я вязала несколько образцов разными спицами, разными номерами спиц. Выбрала себе самый оптимальный и по нему все это дело рассчитала. Образец я никуда не деваю, образец всегда передо мной, рассказываю почему. Вот он всегда передо мной. Рассчитывала я вот по этому образцу, вот по этому. Вот. Связан он резиночкой 1 к 1. И почему я держу этот образец перед собой, почему я его никуда не убираю. Ну, во-первых, вот я начала вязать, все хорошо, все замечательно, плотность выдержана, все я попадаю в свою собственную плотность. И вот я отвлеклась. Ну, там, я не знаю, на какие-то дела или нужно куда-то пойти, отвлеклась. Или вообще пропустила день с вязанием, потом решила опять повязать. Ну, у меня всего 30 минут, к примеру, было на вязание. Следующий день у меня там вообще не получилось вязание. На последующий день опять там часик я повязала. И все это чревато такими последствиями, что плотность наша собственная, как вы понимаете, может поменяться. И даже если вы один и тот же человек, допустим, я вяжу свое собственное изделие теми же самыми спицами, я могу не попасть в плотность своего же образца.
может быть такое вполне. Вот, поэтому, чтобы этого избежать, я всегда, когда работаю, в особенности с плечевыми изделиями, в особенности с плечевыми, я всегда держу перед собой образец тот, по которому я делала расчет. И тогда мне очень легко сравнить, как у меня происходят дела с моей плотностью. В данном случае моя плотность нормальная, ровненькая, и меня это устраивает. Именно по этой причине, связав образец и рассчитав по образцу свою модель, которую я решила вязать, я всегда до окончания, полного окончания вязания своего плечевого проекта держу образец всегда на видном месте перед собой. И каждый раз, приступая к вязанию, всегда сравниваю, всегда смотрю, попадаю я в плотность или нет. Ну, в принципе, у меня опыт есть и достаточно большой, и я поэтому, девочки, уже на глаз. Ну, иногда могу и посчитать. Ну, а так вообще на глаз смотрю, присматриваюсь, попало и не попало. Пока что все хорошо, ровненько и замечательно. У меня этот проект, этот свитерочек мужской, очень прост в исполнении. Здесь самый простой базовый реглан рассчитан. Самый простой базовый. Дело в том, что в данной модели не нужно никаких дополнительных утяжелителей в плане аранов, в плане жаккарда или еще чего-либо. Пряжа самодостаточная, с твидовым эффектом придает такую брутальность, такую красоту. Я не знаю, все вместе, брутальность, красота, ну, элегантность, можно, наверное, тоже сказать. Я не знаю, сочетается, можно ли сочетать брутальность с элегантностью, наверное, можно. Можно быть брутальным и в то же время элегантным, я думаю, так. Вот. Для того, чтобы мне было удобно вязать данная модель 58 размера, у меня нет круговых спиц с леской того размера, вот именно спиц нужного мне номера, нет с большой леской, ну где-то метр, метр 20, было бы удобно, но у меня вот получается обе лески, даже не обе, а 3 лески, я пользуюсь 3 лесками, вот, и все они у меня с одним и тем же номером, все от фирмы Knit Pro, девочки. И вот здесь вы видите, вот одна, вторая леска и третья. И получается, я вяжу по кругу, разделила, как бы, если бы я вязала одной леской вот так по кругу, и просто так по кругу вяжу, делая нужные мне прибавки в линии реглана. Провязала я сегодня довольно-таки много. Меня мои подписчики спрашивают, как вы так вот быстро вяжете, почему, как у вас получается вот полотно гладко и ровно. Ну, я не знаю, мне кажется, все дело в практике. Чем больше вяжешь, тем больше практики. Ну, во-первых, у меня большая практика моего вязания, там, да, лет 40 это, ну, точно, но в начале своего пути я не так много, как вот сейчас, вязала. Я, конечно, вязала много, когда-то вязала и на заказ, и деткам я вязала, всяко было, были перерывы и так далее, и так далее. Но вот сейчас, когда я уже на пенсии, когда я вот на инвалидности, в общем, я сижу дома и с удовольствием веду свой канал и на YouTube, и на Дзен, и в Телеграм. В общем, мне это дело все нравится. Я стала блогером и окунулась с головой в это все и занимаюсь своим любимым делом. Вяжу много, вяжу часто. И как-то, я не знаю, сами петельки выскакивают. Ну, наверное, все-таки есть какие-то варианты, чтобы вязать более быстрее. От меня совет какой может быть? Ну, во-первых,
нужно правильно подобрать спицы. Когда вы подбираете спицы, нужно обратить, если это круговые спицы, ну, во-первых, по кругу, мне кажется, вязать гораздо быстрее, потому что мы вяжем лицевыми. Вот тут я в данный момент, у меня лицевая гладь. Мне почему-то кажется, что лицевая гладь всегда вяжется быстрее. Всегда вяжется быстрее, да? Ну, мне кажется, что лицевой гладью вязать быстрее, нежели, например, платочной вязкой. Просто петельки быстрее двигаются. Также надо обратить внимание на инструменты. Если по кругу вы вяжете, мне кажется, по кругу его вязать быстрее. Вот в этом месте соединения лески со спицей, нужно быть внимательным при выборе инструмента и смотреть, чтобы здесь, ну, не застревали петельки, потому что на это тоже уходит какое-то время, чтобы петельку освободить. Ну и, конечно, когда вы вяжете по кругу, нужно собирать петельки, ну, как бы разделяя, как бы в пучок. И тогда получается, что вы не тратите время, дергая. Вы просто вяжете, перебирая, значит, свои петельки. Освободилась у вас спица, вы опять собираете в пучок и дальше. Освободилась у вас спица, вы опять собираете в пучок и опять продолжаете вязать. Я не имею в виду, что спицы должны быть какого-то обязательно очень известного бренда, что спицы должны быть очень дорогие, там, например, Какади или Чагу, или там какие-то другие. Нет. Ну, конечно, это здорово, это хорошо, если у вас есть такой инструмент. Ну, не у всех есть возможности приобрести такие дорогие инструменты. Knit Pro тоже ничем не хуже, тоже очень хороший и доступный вариант спиц. А также, если вы вяжете китайскими спицами, то, конечно же, вы тоже обратите внимание на то же самое, на те же самые тросики. Как бы вот такие вот дела. Что еще сказать вам? Я очень счастлива и довольна, что начала вязать это плечевое изделие. Есть еще некоторые другие различные подходы для ускорения, на мой взгляд, чтобы было удобно и хорошо вязать. Ну а главное, друзья мои, когда вы вяжете, не забывайте делать перерывы и отдыхать между подходами к своему любимому проекту, к вязанию, к заказам, которые вам заказывают, да. Обязательно нужно делать передышку, обязательно нужно делать разминку, встать, походить, чем-то другим заняться, поработать пальчиками, дать себе возможность отдохнуть, восстановиться и возвращаться опять к своему любимому хобби, своему любимому вязанию. Вот, это обязательно. Обязательно нужно подойти серьезно к тому, где вы сидите, вяжете. Обратить внимание на освещение, чтобы было вам удобно, уютно, комфортно сидеть на том месте, где вы сидите обычно и вяжете. Возможно, под ножки что-то подложить, под поясничку может что-то подложить. Я понимаю, что не у каждого из нас есть возможность организовать вот прям, что называется, чики-пуки, чтобы было все классно и хорошо, дорогостоящие какие-то кресла и так далее. Нет, но все равно по мере того, насколько это возможно, надо все эти нюансы учитывать, друзья мои. Ну, а теперь я хочу вам еще раз показать, вот что у меня получается. Вот такая прелесть. Мне безумно нравится то, что выходит. И я намерена продолжить еще свое вязание сегодня как минимум часа полтора-два. Ну, а пока на этом все, мои дорогие.